Очень часто такие пациенты приходят с повторными курсами антибиотикотерапии. Мы называем их мукоактивными. Но чем они-то должны чем-то все-таки отличаться? Как доктору выбрать? Справедливый вопрос. Но у вас есть, видимо, решение. Что делают карбоцистеины? Они как раз действуют на основу, как говорится, возникновения мокроты. Тут недавно была эра ковида, которая, наверное, каждого затронула, особенно в врачебной среде. Поэтому очень важно, когда карбоцистеин действует именно на клетку и позволяет нормализовать функцию клетки. Причем бронхобоз, вот вы упомянули этот препарат, один из вариантов карбоцистеина, он еще имеет очень удобную форму действительно в виде сиропа, но еще с такими приятными все-таки вкусами. Потому что, конечно, дать ребенку лекарство, когда он болеет, бывает зачастую очень-очень непросто. Ну вот, пожалуй, наверное, и все. Добрый день, уважаемые коллеги. Мы продолжаем цикл передач относительно различных респираторных проблем, связанных с практикой педиатра. И сегодня мы разбираем, казалось бы, простую проблему – это кашель. И сегодня мы встречаемся с Натальей Анатольевной Гепи, председателем Общероссийского респираторного общества. Добрый день, Наталья Анатольевна. Здравствуйте. Спасибо, что вы пришли. И мы, наверное, начнем с того, чтобы актуализировать проблему кашля у детей. Он сопутствует очень многим респираторным заболеваниям. И не только острым респираторным вирусным инфекциям, что мы практически встречаем каждого ребенка в течение года и 3, и 5, у кого-то даже 8 раз. Но кашель может быть и очень критичным таким диагностически значимым симптомом, если, например, это инородное тело аспирированное, или это стенозирующий ларинготрахеид, или круп, как мы его называем, или, например, даже боль в ухе может вызвать у ребенка кашель. Это очень многогранно. Я бы сказала, что среди всех симптомов, которые могут быть у ребенка в период вирусной инфекции, наверное, можно назвать все это калейдоскопом симптомов. Потому что симптомов вроде бы и немного. Кашель, лихорадка, ринит, одышка, свистящие хрипы. Ну вот, пожалуй, наверное, и все. А на самом деле у каждого ребенка вот это варианты, в которых они комбинируются, складываются, у каждого в свою такую клиническую картину, и не очень простую, которая от педиатра требует, чтобы он поставил вовремя диагноз, своевременно. Но мы понимаем, что есть, например, сухой кашель, влажный кашель, время появления кашля, отхождение мокроты, тоже как форма проявления результата кашля. Вот среди особенностей, таких вот тревожных, как на Западе принято говорить, красных флагов, какие бы вы привели ключевые позиции, которые бы должны были максимально насторожить врача при проявлении кашля? Вы знаете, здесь тоже, наверное, можно сказать, вот мне кажется, вот такая аналогия с калейдоскопом. Потому что есть кашель острый, который резко нарушает состояние ребенка, ухудшает его прогрессивно, когда ребенок кашляет и днем, и ночью. И, например, вот мы уже, давайте не забывать о таком заболевании, как коклюш. Но, с другой стороны, нарастающий, прогрессивно нарастающий кашель. Кашель, который начинает сопровождаться свистящим дыханием. Как вот я очень люблю вспоминать в этом году 175 лет со дня рождения Нила Филатова. И Нил Филатов еще писал: высокий, тонкий свист, слышный даже на расстоянии. Это обструкция. И кашель при этом у детей может быть и сухим, навязчивым, приступообразным, а может быть таким смешанного характера, потому что у маленького ребенка гиперсекреция будет как бы более таким значимым даже симптомом, чем бронхоконстрикция. Отек, гиперсекреция. Поэтому он может быть и смешанного характера, это вовсе не отрицает наличие обструкции. Поэтому вот думаю, что здесь очень много разных вариантов. Потом кашель может быть затяжного характера. Очень часто, особенно сейчас, приходят пациенты, у которых кашель в период вирусной инфекции сохраняется, и сохраняется длительно. Причем и 3-4 недели. Вот если кашель у нас сохраняется 4 недели, мы говорим, что это острый кашель все-таки еще. Если уже 8 недель, то нужно думать о каком-то хроническом заболевании. У взрослых, как правило,
это 3 месяца, а у детей даже через 2 месяца мы должны думать с вами о том, что здесь какое-то хроническое, может быть, заболевание. Вот вопрос, который часто слышим от коллег: нужно ли переводить непродуктивный кашель в продуктивный во влажный кашель? Нет, это очень хороший вопрос. На самом деле непродуктивный кашель – это все-таки кашель, который связан с раздражением рецепторов, с тем, что повреждается эпителий, деструкция эпителий происходит. Как бы при гриппе, вот даже так есть такое выражение, срезается с базальной мембраной, при этом обнажается нервно-рецепторное окончание. И вот, кстати сказать, это очень хороший такой важный вопрос, когда затяжной и продолжительный кашель может быть связан как раз с тем, что еще нет регенерации эпителия, она еще не закрыла эти нервно-рецепторные окончания, и кашель сохраняется. Очень часто такие пациенты приходят с повторными курсами антибиотикотерапии. И раз назначили антибиотики, и 2 назначили, и 3, а кашель как бы не прекращается. Здесь, конечно, очень важно влиять и на продукцию мокроты, на секрецию, на слизистые железы, которые можно было как-то стабилизировать и нормализовать их функцию, с одной стороны. С другой стороны, убрать воспалительный процесс, который есть. И вот, отвечая на ваш вопрос, всегда ли нужно переводить сухой кашель во влажный? Ну да, как бы издавна есть такая точка зрения, что если кашель становится эффективным, продуктивным, то через некоторое время он так благополучно стихнет и исчезнет. Наверное, хорошо, если кашель переходит в такой эффективный, влажный, когда ребенок уже не надсадно кашляет, а спокойно откашливает мокроту и все реже и реже в течение дня. Но вот мы к важному вопросу подошли относительно выбора фармакотерапии. Вы упомянули, что существует определенный комплекс лекарственных препаратов, и, наверное, здесь важно подчеркнуть, что муколитики мы сегодня рассматриваем не только как средство для дренирования, собственно, мокроты, но и как сопутствующие компоненты противовоспалительной терапии. Это важный эффект, который многие муколитики в себе несут. И вот в частности, если мы посмотрим на статистику значений в России муколитических препаратов, это амбракцол и ацетилцистеин. Но помимо этих классических препаратов существует более новое поколение цистеин содержащих препаратов, в частности карбоцистеин. Вот ваш клинический опыт, ваши наблюдения по применению именно молекулы карбоцистеина, какое бы вы могли заключение дать? Ну, если позволите, сначала я хотела бы немножко поговорить вообще о мукоактивных препаратах. Мы называем их мукоактивными. Хотя на самом деле у каждой группы этих препаратов ацетилцистеины, карбоцистеины, амбраксолы, в этих группах есть много различных вариантов лекарственных агентов, которые применяются по показаниям, так скажем, кашель. Но, соответственно, мы стоим с вами перед вопросом, а что назначить? Но чем они-то должны чем-то все-таки отличаться? Как доктору выбрать? Справедливый вопрос. Но у вас есть, видимо, решение. Потому что немного... Решения окончательного нет ни в чем, видимо. Нет, ни в чем. Как не будем, так сказать, обращаться к более масштабным каким-то философским проблемам, но, конечно, некие подходы к решению должны быть, потому что, вот эти 3, давайте возьмем основные группы таких медикаментов, хорошо известных, уже себя зарекомендовавших. Ацетилцистеин – это вообще многогранный препарат, но мы его называем, что он тоже есть у него муколитические, в первую очередь, свойства, да? То есть он должен влиять на мокроту. Для чего мы назначаем, да? Кроме того, что там антиоксиданты и так далее. Муколитик, как он работает? Он разрывает вот эти вот связи дисульфидные, которые образуются в мокроте, когда при воспалении... И препятствует ее дренажу. Амбраксол, например, тоже очень важный для нас препарат. Он, во-первых, есть и в таблетированных, и в ингаляционных формах, что тоже очень важно, потому что он способствует функции сурфактанта. Это поверхностное такое активное вещество, которое нам обязательно. Без него вообще легкие спадаются. А карбоцистеин, здесь у него, скажем, мишень и точка приложения – это клетка серозная, продуцирующая этот вот секрет. Что делают карбоцистеины? Они как раз действуют на основу, как говорится,
Возникновение мокроты. Ну, конечно. Мокрота, конечно, вот эта слизь, которая покрывается респираторной эпителией, она всегда существует. Ее с рождения организм продуцирует эту слизь, можно сказать, до конца дней, в которые идет вот этот симпатичный такой, как мы его называем, эскалатор, который в слизи, в которой работают реснички, очищают респираторный тракт. Но это не значит, что одни, значит, движутся в одну сторону, а другие в другую. В целом это все равно идет общий процесс, только он получается как-то зигзагообразно, можно его сказать. Все равно для того, чтобы поднимать вот эту слизь, которая образуется, очищать все время респираторный тракт. И это вот как раз очень такой гармоничный такой процесс. Но реснички-то должны в чем-то двигаться. Есть у нас гель с вами, вот верхний слой, такой довольно плотный. В нем вязнут микробы, пыль, там, аллергены. Естественный барьер. Да. А золь, который находится между эпителием, вот где реснички эти двигаются, это как раз очень важная тоже составляющая, и она должна быть достаточно такой, не сказать, чтобы жидкой, но все-таки давать возможность ресницам двигаться. А если возникает воспалительный процесс, то нарушается вот это соотношение там, между муцинами. И мы пришли к проблеме. Да, и мы пришли к проблеме. Поэтому очень важно, когда карбоцистеин действует именно на клетку и позволяет нормализовать функцию клетки, вот нормализовать ее функцию. Я еще раз, наверное, подчеркну, что не столько он влияет на саму мокроту, хотя считается, что он тоже имеет вот такой механизм разрыва этих дисульфидных связей всяких, но самое главное, что он нормализует функции вот этой клетки и секрет, который она продуцирует. То есть, получается, мы можем сопроводить пациента к выздоровлению, как раз назначая карбоцистеин. Да. И еще, кстати говоря, очень важный момент. Мы же все работаем с точки зрения показаний к применению препарата. Ведь зачастую дети, да и взрослые, которые обращаются с проблемами, респираторными симптомами на фоне инфекции, у них не только нарушение слизистой нижних дыхательных путей, но у них часто еще проблемы с заложенностью и отечностью носа. И вот здесь интересный... С вовлечением еще и ушей. Конечно. И здесь очень интересный момент, что в показаниях к применению препарата есть возможность применения при заболеваниях респираторных верхних дыхательных путей. Поэтому здесь у нас получается интересная комбинаторика с точки зрения не только изолированного контроля за проблемами кашля, да, за тем, что стоит за кашлем, но и также за тем, чтобы мы могли контролировать и верхние дыхательные пути, которые часто тоже бывают сопутствующей проблемой. Конечно, тот же самый цилиарный эпителий. Но что еще, наверное, немаловажно, если говорить о начале воспаления, что все-таки вирусы являются источником всего этого воспалительного процесса. Так вот, карбоцистеины очень даже ингибируют репродукцию вирусов и вирусов гриппа, наиболее таких серьезных, респираторно-синциального вируса. Ну и если уж на эти влияют. Но вот я бы добавила здесь, что не надо забывать про нос. Потому что остаточный кашель длительно может быть связан именно с патологией носоглотки, с так называемыми риносинуситами. Уже вроде бы острый период ликвидировался, а слизь стекает по задней стенке глотки, и остаются вот эти симптомы риносинусита на более такие, менее патогенные, так скажем, но вирусы вот с позиции тоже. еще клинической фармакологии, мне кажется, следует заметить, что вообще роль карбоцистеина достаточно многогранна. Вот если мы возьмем исследования с комбинированным применением системными антибиотиками, а их достаточно много по показаниям назначается здесь, то применение карбоцистеина повышает эффективность антибиотикотерапии. Наверное, это связано с тем, что пенетрация самого антибиотика на фоне, собственно, изначальных проблем с более густой, вязкой слизью как раз и связано с применением данного препарата. Наверное, это первый момент. Ну и второй момент – это возрастные группы, с которых может применяться препарат. Ведь на самом деле мы понимаем, что у детей с 3 лет это достаточно активная проблема, распространенная проблема, поэтому лекарственная форма сиропа у препарата Бронхобос, в котором как раз главное действующее вещество карбоцистеин, наверное, достаточно удобно для применения. Причем Бронхобос, вот вы упомянули этот препарат, как один из вариантов карбоцистеина, он еще имеет
очень удобную форму действительно в виде сиропа, но еще с такими приятными все-таки вкусами. Потому что, конечно, дать ребенку лекарство, когда он болеет, бывает зачастую очень-очень непросто. И для детей старшего возраста с 15 лет есть удобная лекарственная форма капсулы. Мы поговорили про такого классического пациента с респираторной патологией, но тут недавно была эра ковида, которая, наверное, каждого затронула, особенно в врачебной среде. И вот то, что мы видим, что острый ковид сменяется так называемым лонг-ковидом, постковидом, фактически это острый процесс, который не до конца завершается и провоцирует определенные осложнения. И вот, наверное, совокупность тех свойств препарата бронхобоз, то есть действующего вещества карбоцистеин, в данном случае может иметь определенный тоже эффект при лечении пациентов, начиная с острого периода, может быть, снижая осложнения именно в лонг-ковид. Вот что вы думаете по этому поводу? Рекомендации по ковиду 19, то мы видим, что уже сколько у нас вышло версий, многочисленные, уже больше десятка версий. Поэтому, конечно, очень важно здесь понимать, насколько работают хорошо известные препараты, безопасные, активные. Почему их не использовать? Поэтому, конечно, лечить нужно. И в частности, в том числе карбоцистеин наряду с ацетилцистеином и амброксолом вошли в рекомендации. Ну, тут, наверное, важное свойство карбоцистеина как молекулы. Еще надо подчеркнуть, что он стимулирует иммуноглобулина, первичную защиту, которая, как сегодня показано, это не только противовирусная защита, но на самом деле иммуноглобулина также участвует в утилизации многих токсинов, продуцируемых бактериями. Поэтому в данном случае, наверное, рассматривать его необходимо, и в том числе с какой-то отсроченной перспективой его действия. Конечно, конечно. Иммуноглобулина – это вообще секреторные, особенно иммуноглобулин. Секреторный, в первую очередь, иммуноглобулина – это первые ворота, это калитка, в которую заглядывает инфекция. И если она захлопнется, и хороший иммунитет, и местный иммунитет хороший, то как бы ребенок и не болеет. А если уже микробусы проникают активно, то уже приходят следующие этапы болезни, более развернутой клинической картины. Спасибо. Сегодня мы говорили про проблему кашля. Я немножко резюмирую. Мы обсудили применение карбоцистеина с точки зрения именно причин возникновения уже осложненного течения кашля, связанного с гиперсекрецией. Мы рассмотрели возможности препарата не только влиять на саму продукцию слизи, но и сопутствующие свойства препарата, связанные с антиоксидантными свойствами, со стимуляцией иммунитета, опять же с повышением эффективности применения системных антибиотиков. И на самом деле данная молекула имеет большое количество преимуществ в клинической практике не только врача-педиатра, но и врача-терапевта. Большое спасибо, что нашли время. Всего вам доброго. До свидания. До свидания. Спасибо.